Так, ну что же, мы вышли. Вот такая вот туманность. Сейчас мы идем пока по поселку. Идем на рыбалку, на длительную. Время сейчас что-то часа 3:40, наверное. 3:45. Вот, как-то так. В принципе, продолжение будет, когда мы уже, в принципе, туда придем, так как снимать сейчас нечего, в принципе, вот так при такой туманности. Тем более потратится очень много записи. Голос пока что сонный. Вот, в принципе, так. Ну что ж, ребятки, вот мы и пришли, в принципе. Вот сейчас я вам покажу озеро. Его почти не видно. На камере, кстати, вроде более хорошо так провиднеется. А вот если самому смотреть, качество, ну не качество, вернее, а дальность не такая большая. Вот, в принципе, я как-нибудь вот так вот ставлю камеру. Вот так вот должно быть, в принципе, нормально, более-менее видно костерок. Да, ребят, все вроде более-менее нормально видно. Вот там Никита возвращается. Пока что вы будете видеть только наши ноги, потому что сейчас мы будем разводить костер. В принципе, это и не нужно. Так, сейчас я достаю дрова. Да, дрова мы берем с собой. Никит, кирпичи захотел? Да, Никита взял кирпичи с собой. И, наверное, сейчас я поставлю видео на паузу, и когда мы, в принципе, соберем костер, начнем его разжигать, я продолжу. Ну что же, ребятки, вот мы и сделали костерок. Сейчас Никита попробует сначала не самым обычным образом, с помощью огнива зажечь костер. Но потом в крайнем случае мы с собой имеете спички. Да. Я так-то проверил, вроде пока что тихо, но если потом будет пошумнее, я эту губку туда подставлю, чтобы особых ветровых шумов не было. Так, вот сейчас Никита будет пробовать зажечь бумагу с помощью своего мини-огнива, скажем так. Блин, с деревьев капает или это дождь? Если это дождь, то это плохо. Так, надеюсь, это скапает с деревьев, потому что только приглядеться, вроде дальше на озере крапинок не видно, только деревья сверху. Вроде только с них скапывают. Никита пытается поджечь. Надеюсь, получится. Но в крайнем случае у меня есть спички. Я сейчас смотрю, как ты там, считай, звучок такой идет от того, что ты поджег. И потом через где-то секунду, чуть больше, здесь вот на видео появляется то, что ты, ну, типа, дергаешь так. О, там что-то попыталась зажечь, но вроде не получилось. В общем, скажем так, по личному опыту огниво не самое лучшее. Нужно более крупное, наверное. Ладно, я начну здесь тогда разжечь. Ага, если еще получится. Разжигаю сразу со всех сторон. Достаточно аккуратно, иначе мне сейчас... Да не, он должен схватиться. Вот сейчас пошла у нас, получается, пошел огонь, точнее, если быть. Так, и спички я сжег, а нет, я только одну штуку сжег. Это деревья плачет. Так, поджег еще спички. И поджег вот этот вот уголочек. Так, вот эту досочку сразу чуть выше. Спички куда-нибудь вот сюда, чтобы ничего с ними не случилось. Будем надеяться, разгорится. В крайнем случае у нас еще очень много бумаги. Чуть похоже, все-таки этого было маловато. Сейчас, потому что... Ну, хотя, в принципе, успела как-то разгореться, но вот этот вот угол не совсем. Сейчас, ну-ка, найду ли я тут остатки. А, ну, вот этот листочек разорву. Я вот так вот запихала. Так должно сейчас вот разгореться. Так, ладно уж. Если бумага есть, почему бы и не воспользоваться. Так, подсуну я еще. Надеюсь, меня там в кадре вообще, в принципе, видно, но хотя ладно. Главное, что вы видите костер.
А это, да, в принципе, самое главное. Ты все заспомнился? Да. Ну ладно, в принципе, нормально. Так. Какая-то ночь или это... Ладно, ой, хотя все прям по ветру, но хотя ветра пока что нет, меня все подуло. А, вот Никита нашел еще мелочь. Он подкидывает. Аккуратненько. Да не, вот просто так положить куда-нибудь. Так, оставили мы там одну палочку, чтобы мы могли потихоньку подравнивать, если что-то нужно. В принципе, да, бери большие, подавай мне по одной, я буду подсовывать. Так, как надо. Это такие более крупненькие, там у нас еще большие вот более варианты. Так, как-нибудь с той стороны, ой, отсуну вот так. Доставай все, в принципе, иначе потом, если у нас огонь кончится, то мы уже не сможем поджечь. Хоть и помога имеется. Вот здесь вот что-то мало огня пошло, вот эти вот не подожглись. Вот так вот и вот так. Вот, положили. Тут мы еще нашли кирпичики. В принципе, мы ими уже не первый раз пользуемся. Мы до этого ходили в поход, получается, на речку, не на озеро, а на речку именно. Тогда было очень мокро, мы там, блин, и носки сушили, блин, что только не делали. Ну, вроде вот так и потом мы носки высушили. А это там таких прям жестких крупных нету, что ли? Никак. Значит, мы очень мелко отпилили. Так, это я достаю. Так, вот это сейчас немного подвинем. Подвинем это. Тут как-нибудь аккуратненько так сверху кинем. В принципе, кислорода должно хватать. И давайте, в принципе, когда у нас уже разгорится костер или будут хоть угли, я, в принципе, продолжу. Так, огонь продолжает гореть. Мы решили пока что заняться тем, что будем кипятить сейчас, получается, воду. Так, достаю это тело, которое у меня лежит в портфеле. Вы этого не видите. Так, Оно меня. что? Оно меня. Так, нет, на меня нет. Я же его в итоге себе засунул. Ты его хотел себе положить, а я в итоге его взял. Но было больше места, поэтому я вычитал. А ты воду доставай. А, вода вон лежит. Достаю котелок. Ну, у нас не совсем, скажем, как котелок, мы не стали купать. В принципе, это вот такая вот старая кастрюлька. Да, вот с ручкой такой небольшой. Которую, она была длиннее, но мы ее немножко отломали. Да, он уже немножко сажен попачкался, но я его оттер вчера более-менее нормально. В принципе, вот. Как-то так. Туман все так же продолжает рассеяться. Вот я прям даже сейчас сам на себе на глаза вижу. Вот в дальнице как бы посмотрел, уже вижу, что не такой уж и сильный туман. Но все-таки он присутствует. Он видно, как идет с воды пар. Мы чуть-чуть поворошили костер, чтобы как-то некоторые части, которые не догорели, догорели. Так, не знаю, стоит ли сейчас... Нет, не буду так ставить воду. Иначе она весь кадр займет. Так. Так, что нам еще нужно? Нам можно немного сосисочницу обжечь, чтобы на ней, если что-то, какой-то мусор есть, в общем, как-то она вроде чисто. Так, сейчас я ее обожгу. Вмещает у нас 4 сосиски, у нас сосисок 6. Не знаю, как там мы поступим. Аккуратно. Ну, пока от них, конечно, пользы от кирпичиков, наверное, не будет, потому что углей пока что нет. Я могу разве что вот так вот как-нибудь поставить. И сверху воду. Да не, воду вряд ли уж получится кипятить. Да тут сберегну крайне вот. Тут задняя, она чуть не особо-то горит. Потому что что-то на него огонь не попадает. Так, ну вот, в принципе, как-то так. Я уже какой раз это слово говорю. Так, вроде бы обжег. Доставай, короче, ножик. Надеюсь, ты его взял. Так, это Никите ножик взял.
Отлично. Все, может, в принципе, доставать сосиски по одной. Я бы подстелил себе под жопу пакет, потому что... Ой-ой-ой, еще нельзя. Подстелил себе пакет, чтобы можно было нормально сидеть. У нас не так много памяти на фотоаппарате, всего лишь 8 гигов. Так, Никита там насаживает сосиски. И, наверное, мы вернемся, когда уже будут готовы угли, будут готовы сосиски, будет готова вода. В принципе, тогда и вернемся, да. Ну что ж, ребятки, вот мы, в принципе, и оборудовали, сделали. Вот здесь вот рядом лежат все поленья, где стоит котелок, а там у нас самые основные угольки, в принципе, на которых мы и будем делать сосиски. Давайте я их сейчас оставлю. Никита, давай, в принципе, можешь заливать воды в котелок. Я беру сосисочницу. Котелок уже успел нагреться. Как я понял, нужно говорить гораздо громче и, скажем так, понятнее. Кирпичи даже можно чуть пошире поставить, потому что мы видим, значит, сосискам не хватает места. Все, в принципе, вот так вот ставлю. И они у нас готовятся. Обычно мы делали прямо на горячем огне сосиски, а сейчас мы сегодня сделаем, получается, на уже на таких более нормальных углях. Да, в принципе, вот так. Надеюсь, дым не будет весь идти на камеру. И, в принципе, вот сейчас мы будем готовить сосиски. И будем готовить также воду. Для того, чтобы мы могли поесть заварную лапшу. А потом, в принципе, уже и начнем рыбачить. Ну что ж, ребятки, я начал запись, у нас тут все укатился уголек. Сосиски у нас, в принципе, готовы. Сейчас пока Никита их подержит, а я в это время сейчас быстренько закину все в один костер, чтобы уже можно было все-таки нормально согреть воды, потому что, думаю, как вы поняли, у нас это не совсем получилось. На таких чисто больших углях они у нас не стали гореть. Сейчас возьму оставшуюся бумагу, потому что она, в принципе, больше не понадобится. Рву ее на мелкие части и сразу же подкидываю большие угольки сверху. А вон пока бумага не разгорелась, мне попал дым в глаза. Так, вот так подкидываем. Не совсем удобно держать угольки. Так, да что-то. Вот это вот должна положиться. А, там была бумага, считай, не совсем еще сгоревшая. Так, вот здесь такие угольки остались. Ну, туда подкину. Как ты хотел поднять угли, да? Ну, нормально. Ой, не угли, а точнее. Котелок поставить. Сейчас посмотрим, поставится ли он у нас туда. Да, вроде поставился. Да, правда, у нас немножко нападало всякой фигнюленки. Так, ну, а мы, в принципе, начнем, наверное, сейчас насаживать сосиски и покушаем их. Ну что ж, ребята, мы очень долго возились с костерком. В итоге мы вроде более-менее сделали так, чтобы у нас стоял наш котелок.
Потул воду, потому что надо, чтобы вода чтобы закипала на огне, я так понял, на углях что-то вообще не вариант. Ну, там вроде начался такой небольшой круговорот, они не начали двигаться. Можно достать будет лапшу заварную. У нас еще также имеется кофе. В принципе, сейчас покажу вот такую какую-то простую в пятерочке. Мы купили лапшу, не знаю, что это. Ой, я русский пошел. Суп лапша называется. В ней просто уже сразу все заварено, с специями. Не знаю, вам смогу я показать. Да. Туман уже все, в принципе, фактически отсутствует. Там сзади он, конечно, имеется немножко так на виду. Так, второй. Так, главное, что у меня на Олимпийку не попал кадок, иначе она мне заходит. Так, открыла вторую лапшу. Сейчас у нас записывается пока что видео. Ну, в принципе, я посмотрел, памяти вроде много. Так, надеюсь, сейчас хотя бы пойдет огонь. Тут у нас не очень хорошо горят. Потому что влажность очень большая. Никита куда-то полез на дерево. Что ты хочешь сделать? Надо. Просто надо. Ну ладно, раз тебе надо, иди. Если ты залезешь куда довольно-таки высоко, я тебя записывала. Вон лучше по этой ветке куда-нибудь туда он пролезет. И какой сломается, она не сухая же. Ну и чё? Так. То, что ты говоришь, возможно, даже не слышно, потому что микрофон такой не очень качественный. Нет, по звуку качественный, но он плохо улавливает звуки. Извиняюсь, если там сейчас был очень сильный шум. Ну, хотя я, наверное, смогу его уменьшить как-то. Я умею более-менее пользоваться программой, с помощью которой я монтирую видео. Вот это вот у нас очень хорошо загорелось. Главное не уронить. Вот туда ложим. От уголька попало, но сейчас у меня есть вилка. Вилка. Ты ее куда убрал? Где в портфель, да? Вот, а сейчас вилка чистая. И ни в земле, ни в чем. Сейчас попробую либо размешать. Это очень аккуратненько, как дети вытащить. Ну что, залез? Сюда ставлю лапшу, ее видно, ее очень плохо видно. Ну ладно, как-нибудь вот. Ну, близко я не хочу двигать, я, наверное, лучше камеру отодвину. Вот так вот будет видно. Ой, сейчас, секунду. Вот так видно. Так, Никита берет пакет и начинает разливать аккуратненько воды. Нормально. Все хорошо. Так, в отдалении типа. Сюда еще добавлю. Да, нам эту воду. Заливай сюда еще. Если давай вот это. Не, ну нормально же, в принципе. Поставь ее где-нибудь рядом. Сейчас нужно... эту лапшу надо закрыть, чтобы она у нас готовилась. Да, в принципе, сейчас мы займемся опять костерком. Да, и потом уже продолжим. Ну что ж, пошел мелкий дождик. Надеюсь, он ненадолго будет. Иначе это будет нам очень сильно помешать.
есть сверху. Немножко нужно все вниз подкинуть, чтобы тут большая слишком. Ее вот так вот положим. Так, могу ставить воду. Так, чуть-чуть нужно подвинуть. Стоит у нас на самых краешках. Сейчас, ну здесь вот я считаю всю воду сразу вылью. Как раз на 2 стакана должно хватить. Все, залил воды. Снизу огонь имеется, в принципе. Сейчас Никита еще принесет. Подкинет. А все, в принципе, вот если дождик. Накапало, блин, даже минуты 3 даже не прошло. Так, сейчас чуть-чуть кучнее туда подсуну, чтобы у нас огонь был. Так. Обе горят у нас вот эти большие штучки. Лапша заваривается. Она, кстати, почти заварилась уже. Эта вода должна быстрее закипеть, потому что здесь у нас уже более такой огонь. Сейчас смотри, я подниму. Горячая, нет. Но слышь, чтобы она не высовывалась, ну, спокойно. Мне более крупный слышь, чтобы они тут хорошо так горели. Ставлю. Нормально, нормально. Там огонь пошел. Прям так жестко все не нормально. С моей стороны вроде должно загореть уже. Так, могу поставить. Нет, не могу. Теперь могу. Там могу. Ай-яй-яй, бас попал. Одна из проблем это то, что у нас здесь постоянно меняется ветер. Ну, точнее его нет, и дым то туда, то сюда, постоянно куда-то в разные стороны идет. Вот сейчас вот он идет в сторону камеры, тут же вот он чуть выше разворачивается, идет сейчас вправо от камеры. И вот поэтому не совсем понятно, куда вставать, и из-за этого частично попадает на глаза. Так, ну там снизу что у нас? Снизу у нас горит. Кислорода, надеюсь, хватает. Никит может, в принципе, брать уже эти. Как я забыл, как называется, вилки. И тут же сказал их название. Гений. Все, вот теперь должна вода прям закипеть. Айда, я тогда сейчас вот так вот сниму. Вот наша лапша, вот, в принципе, огонь, вот, озеро. Да, как-то так вот Никита держит телефон в руках. Здесь моя олимпийка, там удочка, вот еще одна удочка. Процесс рыбалки мы немного заснимем, правда у нас осталось уже не так много памяти. Ну, в принципе, ладно, наверное, мы сейчас будем кушать, и в это время закипит вода. Потом, наверное, сделаю фотку или маленькое такое видео, где кофе уже сделали. Вот, в принципе, так. Ну что ж, ребят, для себя мы сделали урок, то, что кипятить воду нужно на огне, а не на углях. Как бы пытались мы развести огонь, но уже так особо-то ничего не удалось. Вот, ну, в принципе, помыли мы от лапши фигнюлины, в которых. Сейчас мы будем заваривать кофе. В принципе, не знаю, видно ли их. Вот, но вы уж их видели. В принципе, ладно, давай начнем заливать. Прожигает. Пакет прилип, скорее всего. Ну ладно. Пакет уже ждет. Нет, я не могу наливать.
Так вот должно быть нормально. Так. Стой, и сюда. Сейчас, в принципе, я засниму студек. Вот раз кофе, и вон второй. В принципе, все нормально. У нас остались 2 гребаные сосиски, которые мы не знаем, как девать. В принципе, мы уже и тех наелись. Если мы их заберем опять с собой, то мы их в итоге не съедим. Ну что ж, ребят, вот мы переместились в другое место. Раньше мы были вон там, вон где вот те деревья, вон под теми деревьями мы были. А сейчас мы перешли вот сюда. Так, ну вот, в принципе, рыбачим. Я поймал сколько? 8. Никите пока меньше везет. Ну, мы хотели вообще сюда не идти, поэтому он сначала вообще не ловил, когда я поймал там штуки 2-3. Вот, в принципе, нормально. Так, я сейчас закину. Сюда вот. Не знаю, будет ли видно. О, меня уже увел, и я поймал еще одну рыбку. Вот она на камере показывала. Да, неудобно, правда. Окунек маленький. Еще таким образом 9-3. Да, поближе подтяну. Клюет, Никита. Теперь пора дергать, и Никита выловил рыбу. Давайте смотрю, пойдет еще. Иди там, покажи на камеру. Не снимай, если что, прям так принеси. Ну, это око не постоянно глотает. На камеру посмотри, там видно или нет. Просто не знаю. Наверное, было видно. Что же, мы закончили. Вот сейчас я покажу, что тут поймали. Вот, тут сколько? Тут 15 штук. Вот так, все, уходим. Что-то перестало клевать, но, в принципе, уже надо идти. Ладно, всем пока. Уже точно пока.